Антошка бежал по улице, споткнулся и, падая, успел подумать. Нос разобью, но вытащить руки из карманов не успел. И вдруг прямо перед ним неизвестно откуда появился маленький крепкий мужичок, величиной с кота. Мужичок вытянул руки и принял на них Антошку, смягчая удар. Антошка перекатился на бок, привстал на одно колено и удивленно посмотрел на мужичка. «Вы кто?» «Везунчик». «Кто? Везунчик. Я буду заботиться о том, чтобы тебе везло». «А везунчик у каждого человека есть?» «Нет, нас не так много. Мы просто переходим от одного к другому. С сегодняшнего дня я буду с тобой». «Не начинает вести!» «Точно!» — кивнул везунчик. «А когда вы уйдете от меня к другому?» «Когда потребуется. Одному купцу, я, помнится, несколько лет служил, а одному пешеходу помогал всего 2 секунды». «Ага», — задумался Антошка. «Значит, мне надо что-нибудь пожелать». «Нет», — протестующий поднял руки мужичок. «Я не исполнитель желаний. Я просто помогаю сообразительным и трудолюбивым. Просто делаю так, чтобы человеку везло». «Куда эта моя кепка-невидимка запропастилась?» Мужичок пошарил руками вокруг себя, нащупал кепку-невидимку, надел ее и исчез. «Вы здесь?» «Здесь. Не обращай на меня внимания». Антошка засунул руки в карман и побежал домой. И надо же, успел к началу сериала, минута в минуту. Через час вернулась с работы мама. А я премию получила. Пройду-кась по магазинам. «У мамы тоже везунчик появился?» — шепотом спросил Антошка своего помощника. «Нет, ей везет, потому что мы рядом». «Мам, я с тобой!» — крикнул Антошка. Через 2 часа они вернулись домой с целой горой покупок. И надо же, полоса везения! Всю жизнь о такой кофточке мечтала. «А я о таком пирожном!» — крикнул Антошка из ванны. На следующий день Антошка получил 3 пятерки, 2 четверки, нашел 2 рубля и помирился с Васей Потеряшкиным. А когда насвистывая вернулся домой, то обнаружил, что потерял ключи от квартиры. «Везунчик, ты где?» — позвал он. Из-под лестницы выглянула неряшливая женщина. Волосы у нее были растрепаны, нос грязный, рукав порван, башмаки просили каши. «А свистеть не надо было», — сказала она и добавила. «Невезуха я». «Что, расстроился, да? Да ты не переживай. Придет время, меня от тебя отзовут». «Ясно. Начинается полоса невезения». «Это точно», — кивнула невезуха и, шагнув в стену, исчезла. Вечером Антошка получил нагоняя от папы за потерянный ключ. Разбил мамину любимую чашку. Забыл, что задали по русскому языку. А перед самым окном раздался телефонный звонок. «Антошка, это ты? Это я, везунчик!» «Привет, предатель. И кому же ты сейчас помогаешь?» Но везунчик на предателя ни капельки не обиделся. «Одной старушке, представляешь, ей всю жизнь не везло. Вот мой начальник и направил к ней. Завтра я помогу ей выиграть 1 000 000 в лотерею и вернусь к тебе». «Правда?» «Правда», — сказал везунчик и повесил трубку. Ночью Антошке приснился сон, будто они с везунчиком тащат 4 авоськи любимых Антошкиных мандаринов, а из окна дома напротив им улыбается одинокая старушка, которой повезло первый раз в жизни.